Здравствуйте, ребята! Сегодня с вами Миша Аналайзер. Мы будем переделывать стойки стабилизатора, укреплять, ставить более мощные. Поехали! Ну вот, конечный результат. Покрасим. Ну вот как-то так. Ребята, почему это настолько важно, чтобы вот этот палец с шаром, он был крупнее? Чем он крупнее, тем что происходит? Вот, предположим, у вас маленький шар. Вот он упирается, и теперь есть определенное постоянное давление на подвеску. И вот он давит на определенную площадь. Теперь берем шар больше, который вставляется, и его площадь соприкосновения, она намного больше. Соответственно, такой палец с шаром будет ходить намного дольше, если учитывая одинаковое качество, разумеется. Вот здесь вы видите, вот это оригинальный Toyota Camry стойка стабилизатора с очень маленьким таким гнусненьким шарниром. Очень гнусненьким, они очень свободненькие такие. И, ну, алюминий приятно сделали, конечно, но так, чтобы люди почаще меняли. Перед очень тяжелый, Camry V6, мотор 165 килограмм, коробка 100, ну и так далее. Вот это я заказал сейчас. Стойка, вот ее номер. Стойки стабилизатора от Infiniti Jeep, по-моему, FX. Я напишу потом в описании. Этот джип в районе 2 тонн весит. Вот, и они, конечно, много крепче, только есть маленькая проблемка, их длина. Вот, есть несколько способов. Один, распилить и сварить, как вот здесь. Вот я сварил. Вот это тоже было заказано для такого же Infiniti. И обратите внимание, какая крупная здесь, крупный шарнир. Вот, шарнир. Большой шарик. Смотрите, какой шар. Она классная. Единственное, что у нее проблема была с резинками. Ну, это не фирменная. Резинка полопалась, ну и так далее. Кстати, она еще живая. Но тут так сделано, что даже некуда зацепить пружинку, чтобы это как-то поменять пыльник. Вот. Вот такие дела. Стояли у меня разные. Вот это, кстати, задняя стойка стабилизатора. Она тоже... Я покупал от Сиены. Сиены переднюю. И ставил ее назад. Увеличивал дырку с 10 на 12 миллиметров. И жил спокойно. Ну, машина у меня, конечно, занижена. И она эти штуки быстрее убивает. При том, что они у меня, как вы заметили, если сравнить с оригинальной, они длиннее. Вот, длиннее на сантиметра 3. Но так как занижена на 3, так и стойка стабилизатора должна быть исправлена. Удлинена в моем случае, Макферсон стандартный. Вот. И это очень влияет. Когда вы ставите более укрепленные стойки, конечно, эффект он невероятен, потому что все-таки функция стойки стабилизатора соединять стабилизатор с кузов, с амортизаторами, с колесами, впрочем-то говоря. Это очень сильно влияет, они буквально как руки. Вот. И чем они сильнее, тем вы ощущаете больше силу самого стабилизатора. В Toyota Camry стабилизатор, тут у меня нету показать, он 24 миллиметра, это очень много. Вот. И, значит, вот, он 24 миллиметра, это очень много. А сами линки, стойки стабилизатора очень слабые. И поверьте, вы не знаете, какой у вас стабилизатор. Он просто работает частично. Слишком сильно тоже нельзя укреплять, типа вот такого. Потому что всегда есть шанс, что вы выбьете втулки, которые удерживают сам стабилизатор. Там 2 болта по 8 миллиметров, в моем случае. Вот, так вот это укрепление, оно невероятно влияет на управляемость автомобиля и даже на кочки. В момент прохождения кочек что происходит?
у вас два колеса, стабилизатор, он как бы распределяет нагрузку на два колеса. То есть первое пошло вверх, эта нагрузка переходит автоматически направо, и кочка во время удара как будто бьет не по одному колесу, и, вот, и вы чувствуете такие удары, а машина идет по ним прямо. То есть, да, происходит удар, он происходит просто под днищу, как бы под днищу. Сила удара распространяется полностью на всю площадь, и вы реально проходите, вы не чувствуете. Это чудо стабилизатора. Толстый стабилизатор — это круто. Посмотрите все машины BMW, Mercedes, взгляните на их стабилизаторы, это не просто так. Toyota, спасибо, они выполнили часть. Я не думаю, что они не знали, я не думаю, что они не разбирались. Я думаю, это просто, может быть, не знаю даже. Просто, наверное, у них стоит это на Lexus, на Toyota, еще где-то. Они просто, у них все то же самое. Они же двигатель не меняют там 15 лет, там, ну, правда, дорабатывают. Нет, к двигателю у меня, конечно, нет претензий. Двигатель, коробка, спасибо Toyota. Вот, но в остальном управление все надо переделать. Так вот, значит, что мы будем делать сегодня? Обратите внимание, вот эта стойка стабилизатора 12 миллиметров. Я не знаю, это Фэби Билштейн, я все-таки уважаю эту компанию. Наверное, есть их много подделок сегодня. Вот, и есть у них тоже, конечно, не идеальные вещи. Я боюсь, что есть и подделки. Обратите внимание, что прошлый, который я заказывал для того же Infiniti, да, он переваренный, он был такой же длины, он 10 миллиметров. Вот. И есть несколько вариантов. Вы можете, лучше всего, конечно, это обрезать, нарезать резьбу на 10 миллиметров. Здесь на 12, я думаю, и резьба не нужна. Ну, если нет сварки, то можно нарезать. Вот я заказывал на AliExpress М12 на 1.25. 1.25, я думаю, многие знают, это ступеньки резьбы 1.25 миллиметров. В машиностроении это используется, чтобы это лучше, ну, меньше было подвержено раскручиванию. Вот, но я не буду делать резьбу, я все-таки переварю, потому что вот эту я переварил, она очень хорошо держала, притом я такие удары получил. Еще с этими пружинами я и бахмучился, неважно. И вот есть, и вот у меня есть 1.25 на 10 миллиметров резьба. Вот этот, по-моему, идет уже более крупный. Ну вот, можно двумя способами нарезать или создать резьбу, или переварить. Я буду переваривать. Отрежу под конусом, так чтобы сварить во всех точках. И все. Все, поехали. Вырезать лучше центральную часть. Потому что, когда мы будем варить, чтобы температура не дошла до гриза, смазки и не повлияла на нее. Вот. Значит, оригинальная стойка у меня была 26,5 сантиметров. Машина примерно занижена 2,5 сантиметра перед. Поэтому мы делаем на 2,5 больше. Вот здесь, значит, должно было быть 28. Я сделал 28,5, то есть 2 сантиметра. Моя прошлая я занизил на 28,5 примерно, в районе 2 сантиметров. Так, значит, здесь мы оставляем 14 сантиметров, а с этой стороны мы оставляем, допустим, 14,5 сантиметров. Получается, у нас 28,5 сантиметров останется. Отпилим здесь, сделаем конус, все заварим. У втулки есть свои преимущества. Если вы делаете соединение резьбовое, вы можете немного играться длиной, но в зависимости, конечно, от длины самой втулки. Вот, где-то у нас 10, у нас 12. 1.25, 10, М10 на 1.25, видите, подходит. Это стандартная в основном резьба, которая используется в автомобилях. Для М10 это ступенька 1.25, для 12 тоже 1.25. Но это там уже меняется по-другому. Все, я пометил, сейчас будем пилить. Так, ребята, пилим. У нас
Диск толщины 1,5 миллиметра. Это пилить. Обрабатываю я диск толщина 6 миллиметров. Давайте проверим. Да. Для обработки. Произвести в конус на стержне. Не забываем защитные очки и затычки в уши. Обязательно. Обязательно. Уже более-менее. Ну вот одна готова. Сейчас сделаем также вторую. Когда отпилите, замерьте еще раз, потому что можно пару раз легонечко зацепить кончик, и уже не будет та длина. А когда будете варить, то всегда можно чуть-чуть увеличить расстояние, пару миллиметров. Тут 14,2 примерно. Ну тут 14,2. Нам нужно 28,5. Составляем. Самое сложное было составить эту штуку, так чтобы было абсолютно ровно. Тиски оказались не совсем ровные. Вырезал Фейби. Жалко, но надежность требует жертв. Поехали варить. Вот я приготовил электроды, сварочный электрод И613. Один у нас 2,5 миллиметра и 3, наверное, и 3 миллиметра. Да, 2,5 и 3,3. Начну, наверное, с маленьким, а потом уже большим, когда масса станет больше. Перед сваркой замерьте еще раз, как говорили, 7 раз. Отмерь, 1 раз отрежь, 28,5 в моем случае. Обязательно перед сваркой приготовьте чем зачищать. Это раз, молоточек 2. Так будет быстрее, удобней и лучше. Ну вот, ребят. Ну вот, ребята, вот как-то так. Сейчас мы будем все это загладим. На самом деле можно это закрыть чем-то и забыть.
практически ровно. Ну вот, конечный результат. Покрасим. Ну, вот как-то так. Ребята, почему это настолько важно, чтобы вот этот палец с шаром, он был крупнее? Чем он крупнее, тем что происходит? Вот, предположим, у вас маленький шар. Вот он упирается, и теперь есть определенное постоянное давление на подвеску. И вот он давит на определенную площадь. Теперь берем шар больше, который вставляется, и его площадь соприкосновения, она намного больше. Соответственно, такой палец с шаром будет ходить намного дольше, если учитывая одинаковое качество, разумеется. Вот, поэтому мало того, что он будет ходить дольше, у вас будет и другое поведение автомобиля. Я не знаю, меняли ли вы когда-либо на новые стойки стабилизатора и ощущали вдруг: вау, как машина едет. Правильно, потому что именно они удерживают связь со стабилизатором, который, ну, невероятно важен для управляемости, устойчивости и прохождения, даже комфорта при езде. Вот, хотел вам показать. Так что, ребята, укрепляйте стойки стабилизатора и радуйтесь жизни. Единственное, что обратите внимание, насколько чтобы у вас не было слишком слабое крепление самого стабилизатора к кузову, снизу две втулки. Это важно, потому что все-таки их невозможно ставить слишком мощными, потому что вся эта нагрузка в конечном итоге упадет именно на втулки стабилизатора. И это может оказаться горлышком бутылки. Все, ребята, так что заходите ко мне на канал. Буду рад вас видеть. Надеюсь, в чем-либо смогу вам помочь. Подписывайтесь, кто хочет вернуться. Ставьте лайки. Дизлайки, как я говорю, не ставьте. Лучше идите. Вот. И все. Будем и дальше вести интересные встречи. И узнавать новые нюансы. И изменять наш автомобиль в лучшую сторону. Удачи!